Известно, что те, кто умеет заваривать чай, несомненно, приличные люди. Не только почтенным дворнягам позволен критический лайк, почетное право несут на большом керамическом блюде в уютном кафе с неприметным названием «Рай». Финансовый кризис шинкует простых работяг понемногу. Жаль, корни наживы растут из слезливых завистливых глаз. Расчетливый офисный хлыщ уступает сердечной старухе дорогу, но жаждет лизнуть рефлекторный хозяйский указ. Жильцам, что еще не ослабли от нервных коммерческих танцев, мерещатся вспышки в инертных гнездовьях квартир. Заткните инстинкты учетом товарных румянцев. Сыграйте с агрессией в неприкасаемый мир. Сиятельный жлоб в безразмерной пленительной тачке застрял, как щенок, между пролежней инфраструктур, премудрые змеи архивную шамкают жвачку, исследуя тропы давнишних слепых авантюр. Пасутся в священных полях и находцы удач футболисты. В скафандре изящества вставлены тушки актрис. Есть право оглохнуть от хищного тонкого свиста, рожденного в глотках сейсмически чувственных крыс. Сноп выцветший воздух глотает икая задорно. В нем совесть трепещет
как спугнутый радужный флаг. Он кажется самым живучим и самым изящно проворным, но вдруг и срыгнет, как завистливый мстительный маг. Проекты льстецов растворяются в приторном фосфорном чае. Плейбой покупает коричневый плюшевый танк. Старик-эзотерик на лепет льстецов отвечает сердечным подкопом под хищный коммерческий банк. Детей непрозрачных народов зовут на конфетные липкие сборы. В слесарках вещает айтишный похмельный пророк. Владельцы лицензий восходят на теплые сладкие горы, и всякий надеется на милосерднейший срок. Предсмертные песни поют на рынках плененные ели, на дружеских банковских картах накоплен спасительный смех. Сплетаются жало нажив в достойных карьерных постелях, и всякий фискал обещает финальный успех. Желание искренних толп не коварнее, чем вкрадчивый вирусный опыт. Воспитанный сетью не слышит архангельских труб, логичных учтут и в воздушные сплавят окопы. Печать есть цена иронично скривившихся губ. Язык обезврежен фатальной сословностью уличной гонки. Есть высшая вечная цель в рационе товарных корзин. Сплоченные орды шумов барабанят с утра в перепонки курьером в суде за шеренгами шапок и спин. А город, как ящик, пропитанный сентиментальной аптекой, что в чаше сияла, как песнь, распалась, как соевый кекс. Бродячие псы изучают труды человеков. Кому-то вопрос и ответ, кому-то условный рефлекс. Нет смысла служить зараженным догматикой скепсиса и оптимизма. Пей чай от уродства и грусти, дочитывай душеспасительный том. Прививками бодрости будешь спасен от навязчивых анахронизмов. Все вечность проглотит любой человечий объем. Thank you.